Всем привет! Вот передо мной датчик включения вентилятора. Рассчитан он на 2 скорости. Вот видно 3 контакта. Если 2 контакта, то этот датчик рассчитан на 1 скорость. Что я хотел предложить? Давайте вскроем этот датчик, посмотрим, что в нем находится, увидим все, что скрыто и спрятано в нем, как контакты замыкаются, как размыкаются, нагреем его. В общем, все посмотрим изнутри. Как видите, друзья, я его располовинил, распилил. Вот в этой части виднеется штырек, который при нагреве выдвигается, давит вот на эту пластину, и контакты замыкаются. Слышно, как щелкают. Я поставил нижнюю часть датчика на газ. Давайте посмотрим, как выдвигается шток. Как видно, шток вышел. Ну что, тут все ясно и понятно, друзья. Один контакт замыкается примерно при 92-95 градусах. Второй примерно при 102-105. Шток упирается в эту пластину, и контакты замыкаются. После этого включается вентилятор. Ну вот и все, друзья. Пишите комментарии, ставьте лайки. Всем пока!